Ось. Там всякие... Ебаный папуас, блядь. Конечно, тепло. А если еще и сервис в подарок? Сервис в подарок? Вот это Сармат шот. Первый официальный дилер Kia в Новосибирске. Автоцентр Сармат. Двойная... Статус включит. Было большое желание. Ёперный театр. Вот это да. Катится еще красиво. Ну вы тут держитесь. Всего вам доброго. Припарковано. Подарили что ли? Вообще не можешь что-нибудь. Гонщик. Всех обманул. Сука, блядь, пидорас ебаный, чё ты, блядь, останавливаешься-то, ёб твою мать, а? Thank you.